В данном проекте не был предусмотрен камин, но заказчик уже по ходу стройки захотел его поставить, а стена у нас уже была зашита. Мы расшили стену, соответственно, убрали имитацию, убрали пароизоляцию, убрали утеплитель. И далее, соответственно, усиливаем стену. Вот сейчас как раз непосредственно у меня за спиной занимается наш сотрудник этой работой. Дальше мы обратно положим утеплитель. Потом будет смонтирована обратно пароизоляционная пленка. Все проклеено, естественно, специальной пароизоляционной лентой. Далее, соответственно, мы нашьем плиты Скамотек, которые будут не давать стене греться от камина. И после уже в обязательном порядке на термоклей будет смонтирован керамогранит 1200 на 600. И все швы мы пройдем термогерметиком.